Всем привет-привет, ребят. Кирюш, привет. Привет всем зрителям. Ты яблочко уже свое скушала? Да, все. Да, все яблочко скушала, молодец. Вот, ребята, у нас сегодня какой-то день поломок. У меня что-то случилось с стиральной машиной. Правда, она уже у нас старенькая, ей уже, лет 20. Вот. Постирала стирку, открываю дверцу. Ну, как обычно, машинка запищала, я ее выключила. Открываю дверцу, вода вся хлынула на пол. Все это я вымокала, не знаю, что это такое. Андрею позвонила, он сказал не трогать, там внутри вода. Он говорит, не трогай, может попала какая-то монетка. Вот, потом сегодня собралась немножко помыть пол. Вот, ребята, и начала швабру готовить к эксплуатации. У меня она разлетается на две части. Это ж мы недавно с Андреем ее купили где-то перед Новым годом. Все, швабра поломалась, поэтому я ее уже приготовила выбросить. Также вот сложила все свои бальзамы для волос. Когда я была светленькая, осветлялась. Покупала вот такие бальзамы для тонирования волос. Вот, видите, Эстель вот такая вот. Что здесь у меня еще? Кокосовое масло, его уже здесь нету. Кирочка, не трогай, пожалуйста, Пусю. Потом вот такой вот кондиционер для волос после мытья. Он мне что-то не понравился. Также лаки пособирала, которыми не пользуюсь. Вот это я отдам нашему консьержу Оксане. Она знает, куда определить. Это все здесь и маска для светлых волос, почти полная. Вот, что-то мне, ребята, с осветлением не везет. Это не мой цвет. Вот, только палятся волосы. Поэтому я уже снова вернулась в свой родной темный цвет. Вот, здесь приготовила также мусор, коробки. Немножко в окно солнышко засветило, знаете, и уже появилось настроение убирать, лишнее что-то выкидывать. Нужно обувь, будет всю перемыть, вот, высушить и уже сложить. Я уже не думаю, что будут такие сильные морозы. У меня вот и Кирюшина вот такая зимняя обувь, нужно будет помыть. Не знаю, будет ли она на нее хорошая на следующую зиму, посмотрим. Вот таким занимаемся. Сейчас с Кирой пойдем покупать новую швабру. Да, Кирочка? Да, она сломалась уже. Да, сломалась наша швабра. Все. Вот только у нашей Пусеньки ничего не ломается. У нее все порядок. У нее ни машинка не ломается, ни швабра. Пуся говорит, зачем оно мне надо? Идите покупайте швабру, убирайте, я люблю чистоту и порядок. А зачем мне вот это швабры, машинки ваши? Пуся, а стирать кто будет? У Пуси стульчик Кирочка ей внесла специально, да, Кира? Да. Я Пусю очень люблю, как красавица. Пуся у нас как красавица, да? Да. Она у нас милашка. Да. Я, ребята, вот это видео буду монтировать и поставлю фотографию Кирочку с Пусей. Нам вчера воспитательница позвонила и дала задание, значит, сфотографировать ребенка со своим питомцем домашним, вот, ну и написать такую историю, как мы любим, значит, животное, как ребенок относится к животному, поэтому мы уже написали, сделали фотографию, описали, как мы любим Пусю, как Кирочка с ней играется, показывает ей все свои новые игрушки, вещи. Фотографию вам в начале видео покажу. Да, Кирочка? Да. Она говорит, это моя милашечка, Пуся моя милашечка. Все, Киронька, будем одеваться. Да. Да? Давай. Так, купили с Кирочкой швабру. Пуся. Ну, я тебя показываю или что? Я показываю швабру. Вот. И немножко она не такая, как у нас была.
Сейчас я вам распечатаю и посмотрим. О, новенькая, пусть нюхает. Смотрите, вот такая вот швабра. И у меня вот это были, что 2 швабры, и сегодня я сломала. У меня они здесь как бы вот напополам, вот так, знаете, разламывались, как жабка такая была. И вот именно в этом месте, где они вот разламывались, да, я надевала вот эту тряпочку, у меня вот здесь 2 швабры треснуло, то есть разломалась напополам. Поэтому я уже купила вот такую вот сплошную. Она здесь не разламывается. Вот эта тряпочка, она вот на липучке. То есть вы ее простирали и опять налепили. Я купила еще и запасную такую вот тряпочку. Видите, также она на липучке. То есть у меня осталась одна тряпка, которая одевается, но я уже не одену ее сюда, потому как эта швабра уже напополам, ну вы поняли, вот эта часть, она не складывается. Ну, посмотрю, как долго продержится вот такая швабра. Но я, ребята, на коленях не могу уже мыть пол, то есть шваброй мне удобно. Поэтому вот такая швабра. Стоимость такой швабры 160 гривен. И вот такая вот запаска 70 гривен. Вот. Так что купила себе инструмент для уборки. Завтра уже помою полы везде. Андрею сегодня подарили вот такой огромный ананас. Прям большой такой. Красивый. Он их почему-то не очень любит. А я люблю, обожаю просто ананасы. Я вот не ем яблок, там, знаете, апельсин, гранаты я не люблю, виноград. Ананас люблю и манго люблю. Кирочке заварила чай, вот такой вот с ромашки. Кашель, ребята, ужасный. Не знаю, что делать. Мне кажется, здесь дело не в увлажнителе, не в температуре воздуха в комнате. Я не знаю, что это. Это или такие последствия после ковида. Вот. Поэтому чаек стынет, и она теплая попьет, ей легче. Ребята, еще раз всем привет! Сегодня вам запишу такое кратенькое видео. Знаю, что многие из вас ждут видео о панических атаках и перелетах в самолете. Я вам обещала рассказать также о моей беременности, как я выходила свою беременность при панических атаках и о родах. Ребята, я не могу себя собрать в кучу, честно скажу, я уже больше 2 недель нормально не сплю, от слова вообще. Вот, засыпаю только под утро и сплю где-то часа до 8. Вот, мне уже Андрей говорит: Вика, поспи, не нужно там вставать меня, то есть провожать на работу, потому что я уже, понимаете, я утром не могу поднять голову, оторвать от подушки, я просто отключаюсь. Кира кашляет ночью просто, вот сегодня ночь была. То есть Андрей, понятно, тоже не спит, но он лежит, а я бегаю, вот это грею компот, грею чай с ромашки, смородина, вода теплая, даем ей питье, она бедная тоже не спит, она поднимается, сидя сидит. Вот этот у нее кашель до рвоты просто. И кто смотрел мои видео, я вам говорила, что вчера мы ездили к Лору. Вот, она меня вроде бы успокоила, что ничего страшного у ребенка нету, что это может быть в связи с температурой, что у вас жарко в квартире, это может быть мало увлажнения. Мне кажется, ребята, причина не в этом, потому что до болезни, вот когда мы все переболели этим ковидом, но также было в квартире, понимаете, также я все проветривала, увлажняла, и вот после болезни у нее вот началось вот такое, это хоть было в ночное время, теперь у нее началось и в дневное время. Этот кашель уже перешел в мокрую вот эту стадию, то есть она мокрым откашливает. Я уже что-то, серьезно, после сегодняшней ночи просто начала волноваться, потому что
а ребенок просто, ну, не спит вообще. Вот я ей даю теплое питье, она засыпает буквально на какой-то час и снова начинает кашлять. Я уже понимаю, что я не сплю, и я просто, Кира кашляет, а я понимаю, что мне нужно встать, идти, принести ребенку теплое питье, а я не могу оторвать голову от подушки. То есть у меня уже, вот, знаете, как в полудреме каком-то. Ну, вот такая сейчас ситуация. Поэтому завтра мы записались к педиатру в дитину. Вот, поедем, я не знаю, пускай назначают какие-то анализы, какое-то обследование, слушают легкие, потому что она уже начала кашлять, и я руку ложу ей вот на грудочку, да, и мне вроде там, ну я ж не врач, понимаете, я ж не могу ухо приложить и послушать, что там делается у ребенка, так как я в этом ничего не понимаю. Поэтому вот у нас, ребят, вот такие дела. С Кирой завтра поедем, уже потом вам расскажу, что и как. Вот. А насчет видео, вы понимаете, мне, чтобы вам рассказать, я же хочу ничего не упустить, да, вот, а как я летала раньше с паническими атаками, и как я летаю сейчас, что я принимаю, как я себя вот успокаиваю. Мне нужно просто вот собраться, и чтобы все вам это, ну, правильно как-то изложить, потому что вот другой раз, знаете, мысли приходят, потом вроде все улетучилось, и я уже не помню, что я хотела сказать. И, ну, вот такая у нас сейчас обстановка. Я просто сейчас, я же говорю, у меня мозги не работают. Поэтому кто ждет моих видео, они обязательно будут. И я надеюсь, что все будет хорошо. Ребят, спасибо вам огромное за поддержку, за хорошие теплые слова. Пишите мне комментарии, мне очень приятно вам отвечать. Вам всем здоровья, хорошего настроения, несмотря ни на что. Всех обнимаю. До новых видео, до новых встреч. Всем пока-пока.